на этот концерт. Очень благодарен. Все родные, близкие, знакомые, друзья, коллеги. Я долго шел к этому концерту. И, в общем, готовились и сольные номера, и инструментальные. И я бы хотел вам исполнить сейчас сольные пьесы, которые входят в мой диск инструментальный «Паровозик мечты». Первая пьеса, которую хочу вспомнить, называется «Кончилось лето». Она была написана в 2004 году, в конце августа месяца. Так совпало, что события в Исландии не об этом, что такое несчастье. Я считаю, что это так вот кончилось лето. Мы к вам ехали на поезде в 60-е годы, засыпая Магнитогорск, и деревянные наши вагоны тащил паровоз. Вот этот паровоз вот и остался и на площади, и в моей памяти, и в этой музыке.
отмечал 20-летие педагогической деятельности. За эти годы, работая в Доме пионеров, музыкальных школах и музыкальном колледже в городах Сибай и Октябрьский Республики Башкортостан, Мансур Зинурович воспитал более 100 учеников. Многие из них продолжили свое музыкальное образование. Стихи и музыку автор начал писать со школьных лет. Итогом его многолетней работы стали 2 сборника стихов. Я хочу вам продемонстрировать. И несколько дисков с вокальной и инструментальной музыкой. Сегодняшний концерт – это своеобразная презентация творческой продукции Мансура Зинуровича. И у вас есть возможность приобрести их при желании после концерта. Активная творческая жизнь Мансура Зинуровича насыщена конкурсами и фестивалями. 3 года подряд он становится лауреатом международного конкурса «Виртуозы гитары» в Санкт-Петербурге. В числе его творческих достижений успешное участие в конкурсах и фестивалях в Челябинске и Калуге. Постоянное стремление к совершенству привело его, уже признанного гитариста, на курсы гитарного мастерства в Международную академию гитары в Санкт-Петербурге. Мансур Зинурович стал инициатором создания в школе нескольких творческих коллективов. Ансамбль преподавателей вдохновения – один из них. В него вошли Василиса Ершова – фортепиано, Нелли Паникова – саксофон, Ирина Токарева – виолончель и Никита Каруля – ударный, а также сам руководитель – бас-гитара и электрогитара. В исполнении этого замечательного коллектива прозвучит серенада Шуберта, 220-летие со дня рождения которого музыкальный мир отмечал совсем недавно, 31 января. Итак, Шуберт, серенада.